начинаются русские песни за певочкой, ни с того, ни с сего, о другом. Я сегодня хочу увидать тебя девочкой в переулке с московским двором. Увидать нелюбимой еще, не целованной, не знакомой и не женой. Не казнимой еще. И еще не балованной, переменчивой женской судьбой. Мы и соседями были, но знака секретного ты мальчишке подать не могла. Позже на 5 минут выходил я с каретного, чем садовой навстречу ты шла. Каждый день. 5 минут. То дурными, то добрыми были мимо летевшие дни. 5 минут. Не могла подождать меня вовремя. В 10 лет обернулись они. Нам по-взрослому любится и ненавидится. Но, быть может, все эти года я бы отдал за то, чтобы с тобой увидеться. В переулке, каретном. Тогда я б тебя оберег от тоски, одиночества, от измены, от ласки чужой. Впрочем, все это глупости, просто мне хочется с непривычки быть добрым с тобой. Даже в горькие дни на судьбу я не сетую, как заведено. Будем мы жить. Но 17-летним я все же советую раньше на 5 минут выходить. Все стало вокруг голубым и зеленым. В ручьях забурлила, запела вода. Вся жизнь потекла по весенним законам. Теперь от любви не уйти никуда, не уйти никуда. Любовь от себя никого не отпустит. Над каждым окошком поют соловьи. Любовь никогда не бывает без грусти, но это приятней, чем грусть без любви. И встречи редки, и длинны ожидания, и взгляды тревожны, и сбивчива речь. Хотелось бы мне отменить расставания, но без расставаний ведь не было б встреч, ах, ведь не было б встреч. Себя никого не отпустит. Над каждым окошком поют соловьи. Любовь никогда не бывает без грусти, но это приятней, чем грусть. Ты говорила мне «люблю», но это по ночам, сквозь зубы, а утром горькое терплю, едва удерживали губы. Я верил по ночам губам, рукам лукавым и горячим, но я не верил по ночам твоим ночным словам незрячим.
Я знал тебя. Ты не лгала. Ты полюбить меня хотела. Ты только ночью лгать могла, когда душою правит тело, но утром, в трезвый час, когда душа сильна, как прежде, ты хоть бы раз сказала «да». Мне, ожидавши надежде. И вдруг война, отъезд, перрон, где обняться-то нет места, и дачный клязьминский вагон, в котором ехать мне до Бреста. Вдруг вечер без надежд, на ночь, на счастье, на тепло постели, как крик. В темноте, в хмелю, не спутал с прежними словами. Ты вдруг сказала мне: люблю. Почти спокойными губами. Такой я раньше не видал тебя до этих слов разлуки. Люблю. Люблю. Ночной вокзал. Холодные от горя руки. Последний кончился огарок. Невидимой черте три красных точки трех цигарок безмолвно бродят в темноте. О чем наш разговор солдатский? О том, что скоро Новый год, а света нет, и холод адский, и снег как каторжный метет. Один сказал: моя сегодня полы помоет, как при мне, потом детей, чтоб быть свободней, уложит, сядет в тишине. Ей 40 лет, мы с ней погодки. Всплакнет ли, просто ли вздохнет. Уж, наверное, рюмкой водки меня по-русски помянет. Второй сказал: уж год с лихвою. С моей война нас развела. Я с молодой простей женой взял клятву, чтоб верна была. Я клятве верю. А коль не верить, как проживешь в таком аду? Наверное, все глядит на двери и ждет. Сегодня вдруг приду. А третий? Лишь вздохнул и стало. Он думал о своей, о той, что с лета прошлого молчало за черной фронтовой чертой. И двое с ним заговорили, чтоб не грустил он, про войну, куда их жены отпустили, чтобы спасти его жену. Служи, солдат, службу ратную, службу ратную, службу трудную. 20 лет служил, да еще 5 лет генерал. Аншеф ему отпуск дал. Как пришел солдат в родимый дом, вся-то грудь в крестах,
сам седой, как лунь, на крыльце стоит молода жена 20 годов, словно не была. Видно, ты, жена, хорошо жила, хорошо жила, не состарилась. А в ответ с крыльца говорит она, говорит сама, горько плачется. Не жена твоя я законная, а я дочь твоя, дочь сиротская. Жена твоя 5-й год лежит в сырой земле под березонькой. Как вошел в избу, сел за стол солдат, зелена вина, приказал подать. Пьет вино солдат, по щекам его то ли вино течет, то ли слезоньки. Жди меня, я вернусь. Только очень жди. Жди, когда наводят грусть желтые дожди. Жди, когда снега метут. Жди, когда жара. Жди, когда других не ждут, позабыв вчера. Жди, когда из дальних мест писем не придет. Жди, когда уж надоест всем, кто вместе ждет. Жди меня, и я вернусь. Не желай добра всем, кто знает наизусть, что забыть пора. Пусть поверят сын и мать в то, что нет меня. Пусть друзья устанут ждать, сядут у огня, выпьют горькое вино на помин души. Жди. И с ними заодно выпить не спеши. Жди меня, и я вернусь всем смертям назло. Кто не ждал меня, тот пусть скажет: повезло. Не понять не ждавшим им, как среди огня ожиданием своим ты спасла меня. Как я выжил, будем знать только мы с тобой. Просто ты умела ждать, как никто другой. Если Бог нас своим могуществом после смерти отправит в рай, что мне делать земным имуществом, если скажет он: выбирай? Мне не надо в раю тоскующей, чтоб покорно за мною шла. Я бы взял с собой в рай такую же, что на грешной земле жила, злую, ветреную, колючую, хоть ненадолго-то мою. То, что нас на земле помучило,
и не даст нам скучать в раю. В рай, наверное, таких отчаянных мало кто приведет с собой. Будут праведники нечаянно там подглядывать за тобой. Взял бы в рай с собой расстояние, чтобы мучиться от разлук, чтобы помнить при расставании боль сведенных на шее рук. Взял бы в рай с собой все опасности, чтоб вернее меня ждала, чтобы глаз своих синей ясности дома трусу не отдала. Взял бы в рай с собой друга верного, чтобы было с кем пировать, и врага, чтоб минуту скверную по-земному с ним враждовать. Ни любви, ни тоски, ни жалости, даже курского соловья никакой, самой малой малости на земле бы не бросил я. Даже смерть, если было мыслимо, я б на землю не отпустил. Все, что к нам на земле причислено, в рай с собою бы прихватил. И за эти земные корости, удивленно меня кляня, я уверен, что Бог бы в скорости вновь на землю столкнул меня. Когда на выжженном плато лежал я под стеной огня, я думал, слава Богу, что ты так далеко от меня, что ты не слышишь этот гром, что ты не видишь этот ад, что где-то в городе другом есть тихий дом и тихий сад, что вместо камня там вода, а вместо грома кленов тень, и что со мною никогда ты не разделишь этот день. Стоит встретиться с тобой, как я хочу, чтоб каждый день, чтоб каждый час и каждый бой за мной ходила ты, как тень, чтоб ты со мной делила хлеб, делила горести до слез, чтоб слепла ты, когда я слеп, чтоб мерзла ты, когда я мерз, чтоб страхом был твоим мой страх, чтоб гневом был твоим мой гнев, мой голос на твоих губах, чтоб был, едва с моих слетев, чтоб не сказали мне друзья, все разделившие в судьбе, она вдали, а рядом я. Что эта женщина тебе? Ведь не она с тобой была в тот день в атаке и в пальбе. Ведь не она тебя спасла. Что эта женщина тебе? Зачем теперь все с ней, да с ней, как будто в горе и в беде всех, заменив тебе друзей, она была с тобой везде. Чтоб я друзьям ответить мог, да ты не видел, как она лежала, съежившись в комок, там, где огонь был, как стена. Да ты забыл, она была со мной 3 самых черных дня. Она тебе там помогла, когда ты вытащил меня за спасение мое. Когда я пил с тобой вдвоем, она, ты не видал ее, сидела третий за столом. Давай споем, подруженька, гитара, далек тот дом, где слушал я тебя. Взяла на войну тебя, хозяин старый, у нас с тобой одна судьба. У нас с тобой
Одна судьба повсюду, все реже будем время коротать. Тебя я успокаивать не буду, придется долго довоевать. Придется долго воевать, родная, сидеть в окопах, замерзать в степи, но мы придем домой, я это знаю, я точно знаю, потерпи. Я точно знаю, потерпи, старушка, кругом война, а мы с тобой вдвоем, чтоб не мешать нам, затихают пушки, метель метет. Давай споем. Давай споем, подруженька гитара, далек наш дом, где слушал я тебя, взял на войну. У тебя хозяин старый, у нас с тобой одна судьба. Мне другие не назвали, что в старый дом мой, сломанный войной, ты снова гости явишься едва ли. За то, что я желал тебе и зла, за то, что редко ты меня жалела, за то, что прось моих нежня пришла ко мне в ту ночь. Не для того, чтобы знали все об этом, не потому, что ты давно со мной, по всем досужим сплетням и приметам твоей я не тщеславлюсь красотой, ни громким именем, что ты носила с меня довольно тайной, нежной, той, что в дом ко мне неслышно приходила. Сравняться в славе смертью имена, и красота, как станция, минует, и, постарев, владелица одна себя к своим портретам приревнует. Мне хочется назвать тебя женой за то, что бесконечны дни разлуки, что слишком многим, кто сейчас со мной, должны глаза закрыть чужие руки. За то, что ты правдивая была, любить мне не давала обещания, и в первый раз, что любишь, солгала. В последний час солдатского прощания. Кем стала ты? Моей или чужой? Отсюда сердце мне не дотянуться. Прости, что я зову тебя женой по праву тех, кто может не вернуться. Сколько не было в жизни разлук, в этот дом
я привык приходить. Я теперь слишком старый твой друг, чтоб привычки своей изменить. Москва, 8 мая 1945 года в Берлине представителями германского верховного командования подписан акт о безоговорочной капитуляции германских вооруженных сил. Великая Отечественная война. Но вот наступит мир, и вдруг тебе домой к 12 часам, шумя, смеясь, пророча, как в дни войны придут слуга покорно твой и все его друзья. Кто будет жив той ночи, они придут еще в шинелях, ремнях, и долго будут их снимать передние. Еще вчера война, еще всего на днях был ими похоронен тот, последний, о ком ты спросишь. Что же он, не пришел? И сразу оборвутся разговоры, и все заметят, как широким стол, и станут про себя считать приборы, а ты, с тоской перехватив их взгляд за лишние приборы в оправдание, шепнешь. Я думала, что кто-то из ребят издалека приедет с опозданием. Но мы не станем спорить. Мы смолчим, что все, кто жив, пришли. А те, что опоздали, так далеко уехали, что им на эту землю уж поспеть едва ли. Ну что же, сядем. Сколько нас всего? 2, 3, 4. Стулья ближе сдвинем. За тех, кто опоздал на торжество. С хозяйкой дома первый тост поднимем. Но если опоздать случится мне, и ты меня, Коля, за опоздание услышишь, вдруг, как кто-то в тишине шепнет, что бесполезно ожидание. Не отменяй с друзьями торжество. Что из того, что я тебе всех ближе? Что из того, что я любил? Что из того, что глаз твоих я больше не увижу? Мы собирались здесь как равные. Потом вдвоем ты только мне была дана судьбой, но здесь, за этим дружеским столом, мы были все равны перед тобою. Потом ты можешь помнить обо мне. Потом ты можешь плакать, если надо, встав у окна в холодной простыне, молить у одиночества пощады, но здесь не смей слезами и тоской по мне, по одному, лишать последней чести всех тех, кто вместе уходил со мной и кто со мною не вернулся вместе. Поставь же нам стаканы заодно со всеми. Мы еще придем. Нежданно. Пусть кто-нибудь живой нальет вино нам в наши молчаливые стаканы. Еще вы трезвы.
не пришла пора нам приходить. Но мы уже в дороге. Уж била полночь, пейте ж до утра. Мы будем ждать рассвета на пороге. Кто лгал, что я на праздник не пришел? Мы здесь уже. Когда все будут пьяны, бесшумно к вам подсядем мы за стол и сдвинем за живых бесшумные стаканы. Сколько б не было в жизни разлук, в этот дом я привык приходить. Я теперь слишком старый твой друг, чтоб привычки своей изменить. Коль ей грустно, ты сразу поймешь, приласкай за меня, обними. Понапрасну ее не тревожь, только в сердце мельком загляни. Я и сам бы с тобою слетал, да с рассветом мне в бой уходить. Я и сам бы, любимой, сказал, что в разлуке не весело жить. И поведать о том не боюсь, то для нас небольшая беда. Я ведь скоро с победой вернусь, не на час, а навек, навсегда. Ты крыла, да я песня, слетай с ветром буйным в родные края. Ждет ли парня, как прежде, узнай, дорогая подруга моя.